Черговий робочий тиждень добіг кінця хтось із нас полегшено зітхає нарешті вихідні, а дехто констатує після вихідних на нове робоче місце. Адже часто усі нові та відповідальні справи ми розпочинаємо саме з понеділка, і робота тут не виключення. Якщо тема працевлаштування є для вас актуальною, то рекомендації, які ви почуєте в сьогоднішній передачі, стануть вам у нагоді. В попередніх випусках програми Які життя ми розповідали, як швидко та ефективно перетворитися зі здобувача на штатного працівника перспективної компанії. А сьогодні ми розкажемо, як без зайвих проблем адаптуватися на новому робочому місці. Уся цікава та важлива інформація далі. Поняття адаптації на новій роботі є дуже багатогранним. Завдання перед штатним новачком стоїть, прямо скажемо, не з легких. По перше, йому належить довести свою професійну спроможність. Тобто, все те, у чому він на співбесіді, переконував майбутнього роботодавця на словах. Відтепер переконувати доведеться вже справою. По-друге, новому працівнику слід налагодити стосунки з членами колективу, а перед тим уважно продивитися до кожного та зрозуміти навколишню атмосферу. По-третє, навчитися витримувати золотий баланс між формальними та неформальними стосунками та власне робочими обов'язками. Утім, давайте по порядку. Почнемо з професійного аспекту. Тут рекомендації більш-менш визначеними та універсальними. Еще до первого рабочего дня желательно на собеседовании прояснить свой должностной функционал, чем надо будет заниматься, как надо будет работать, за что надо будет отвечать. И все моменты, которые необходимо будет использовать, надо будет проработать. То есть получить дополнительную какую-то информацию теоретическую, возможно, где-то даже практическую. Человек приходит устраиваться, например, в отдел продаж, но у него предыдущий опыт был совершенно в другом сегменте. И если Естественно, готовясь к своему первому рабочему дню, он может проработать базу потенциальных партнеров и прийти уже в первый рабочий день, имея э, выдержки там из золотых страниц или там интернет-баз тех предприятий, с которыми придется работать. Это всегда плюсуется, это всегда замечательно, когда человек даже не работая уже уделяет внимание своей, своему своей будущему рабочему месту. Что могу посоветовать людям, которые пришли уже? Работать, это не бояться спрашивать. А, никогда не бывает готовый сотрудник, даже если у него там профильный опыт работы там, на протяжении 15 лет. В каждой компании, в каждой фирме есть свои нюансы работы. И, естественно, не надо бояться спрашивать. Это не, не о вашей глупости говорится. Это говорится о том, что вы хотите много знать, хотите развиваться и хотите внести максималь, принести максимальную пользу той компании, в которой будете работать. Поэтому вопросы задавать бояться не стоит. Ну і зісно через кожні п'ять мінут к руководілю а а здесь дітькак. Можна проявити наверное, все таки можливості свого самообразування, самообучення. но в будь-якому вопросы задавать задавати на аби задавати запитання, треба розібратися, кому їх адресувати. Тобто, в першу чергу, слід спромогтися запам'ятати, як звуть ваших колег та безпосереднього керівника. Інакше незручностей не уникнути. Когда вы пришли на работу, принципы представления сотрудников компании бывают разные. То есть, если это небольшая компания, это просто значит, знакомиться со всем коллективом. Чаще всего и обычнее всего это представляет вас руководитель непосредственно. То есть, он вас заводит, знакомит, вот, здравствуйте, это ваш новый сотрудник, прошу любить и жаловать. И после этого уже в более-менее непринужденной обстановке происходит знакомство с коллективом. А, ну, бывают очень крупные корпорации, когда там работают тысячи человек, там управляющие компании, когда первоначально сотрудник знакомится только с тем отделом, который, в котором ему необходимо будет работать. А, тут уже тоже, тоже представление идет э, с руководящей позиции, и после этого уже человек на протяжении там, будущей своей работы знакомится не только с коллективом, своего отдела, но и с сопутствующими, смежными отделами, ну и там через какое-то время уже знает, может быть, многих. Здравствуйте. Добрый Здравствуйте. День. Добрый день. Вот ваш стол, Елена uh -huh. Владимировна. Сейчас подключают интернет. Еще пять минут. А пока вас ведут в курс дела Светлана Васильевна. А давайте ее. У меня как раз полчаса и свободных. Я вам все покажу. С удовольствием. Я Альбина. Лена, очень приятно. Очень приятно. По мере того, как вы будете изучать до нового коллектива, вы будете краще узнавать каждого из тех, кто в нем работает. Звичайно ж, хтось для вас виявиться ближчим за духом, хтось менш. Однак майте на увазі, що часто надмірні душевні симпатії стають на заваді робочому процесу і за несприятливих обставин можуть зіграти проти вас. Пам'ятайте, робочі неформальні відносини обов'язково існують, але при цьому вони все одно не перестають бути робочими. Привіт, Рестя. Як справи? Фасів, все нормально. Тогда может, кофе падіо поп'ємо? Я не могу, у меня много работы. Что, что-то случилось? Да нет, с чего вы взяли? Я не знаю. Это просто дистанция. Вы жена начальника, я подчиненная. Альбина, что за глупость? Я пойду поработаю. Тоже оптимальный вариант – сберегать однаково рівні стосунки с усіма колегами бути доброзичливим і не виявляти крайнощів у поведінці ані в один, ані в інший бік естественно надо присматриваться, чем живет этот коллектив, какие там, ну иногда бывает, не для кого не секрет, вот какие-то группы, которые между собой общаются более близко. Не стоит отказываться от каких-то совместных дней рождения, не стоит отказываться от корпоративных праздников. Это всегда более неформальное общение, которое происходит между сотрудниками и, естественно, в этом случае ну, налаживается более тесное, более доброжелательное отношение. Ну и опять же повторюсь, работать, потому что новичок который пришел на рабочее место, он должен показать свою эффективность. Но я могу сказать так: коллеги, которые видят излишнее рвение сотрудника, могут настроены немножечко негативно к такому человеку. Поэтому работайте, работайте эффективно, работайте на себя, работайте на компанию, особенно не обращайте внимания на то, что о вас скажут. Ну вот, наверное, Удачі тогда в будущій роботі, можу пожелати, якщо будете виконувати такі правила. Зовнішній вигляд новоспеченого працівника також є дуже важливим питанням. Власне, вимоги до ділового гардеробу є незмінними, незалежно від того, чи це співбесіда, чи звичайний робочий день. Однак різниця в тому, що співбесіда є заходом одноразовим, натомість ходити на роботу вам доведеться щоденно. І щодня ви будете складати свого роду іспит на відповідність зовнішнього вигляду корпоративним нормам. Прежде всего, человек, который уже проходил собеседование в этой компании, он уже увидел моменты дресс-кода, как одеваются сотрудники. И если это офис софтовой компании, которая занимается разработкой программного обеспечения, вряд ли там он увидел бы, наверное, всех программистов в строгих деловых костюмах. Но если, извините, это отдел продаж какой-то серьезной иностранной компании, там совершенно другие принципы политики дресс-кода. Поэтому, проходя собеседование, внимательно смотрите, в чем были одеты сотрудники. И, соответственно, на этому одеваете сами допускаются ли э, в офисном стиле платья сарафаны и какие-то еще возможно вот, более вариативные детали гардероба конечно даже комбинезоны такие скрытые комбинезоны Потому что скучно ходить все время в одном костюме, правда. Можно же разбавить тот же гардероб офисный стиль сарафаном с разноцветными рубашками я имею в виду с оттенками. Даже с тонким, легким принтом. Можно одеть платье с длинным рукавом, с оттенками, начиная от коричневого и там, винным цветом. Но главное не красный. Потому что красный могут быть только маленькие элементы в гардеробе. Красный... 15 минут он начинает раздражать. То есть красный это тоже цвет, костюм, платье. Большой объем красного не должен быть в гардеробе, точнее в костюме офисного работника. Опять-таки в части женщин высота каблуков. Приходилось слышать, что есть тоже определенный табу на высокий каблук. Как с этим дело обстоит на самом деле? На самом деле, самое главное, чтобы эти каблуки не цокали. Очень многих раздражает, особенно большие длинные коридоры, когда они цокают. Но если серьезно по поводу высоты, высоты каблука, то очень высокий каблук, как 15 сантиметров, он, конечно, неприемлем. Потому что это, это обувь для выхода, я бы так сказала. А каблук это 5, 7, 8, даже до 10 не доходя. Но опять-таки это... Красота ног. В высокий каблукодели мы можем позволить себе чуть-чуть короче высоту, точнее, длину юбки. То есть длина юбки, как я уже говорила, может позволять себе быть выше колена, но тоже умеренно. Мини-юбки одеваются совершенно в другое место. А для мужчин есть какие-то отдельные табу? И вот отдельно хотелось бы спросить по поводу джинсов. С одной стороны, мы привыкли к тому, что джинсы – это, в общем-то, более демократичная одежда для офиса неприемлемая. А с другой стороны, мы видим, по крайней мере, во многих американских фильмах, как в офис приходит в джинсах и в пиджаках. Приемлемо ли это у нас? Ну, это считается такой casual стиль сейчас для офисных работников. Ну, и, в принципе, casual, да. Но многие, допустим, и стилисты, имидж-дизайнеры не согласны с джинсами. Потому что говорят, если джинсы, если вы уже одеваете джинсы, а есть в корпорациях один день, когда позволяют одевать джинсы, это по пятницам, то они должны быть очень дорогими и очень аккуратными, и не потертыми. Естественно, на деловые встречи это табу огромное. На дело встречи никогда не одевается, тем более на серьезные джинсы. Как бы он не хотел произвести впечатление а какой-нибудь демократичности, это большое табу джинсы. Только внутри коллектива и, там, я считаю, так, по пятницам. На цьому можно было бы поставить крапку, но есть еще один важный аспект про влаштувания, которому варто приделить увагу. Стосується он юридического закрепления отношений працівник-роботодавец. Часто трапляється так, що на новому місці офіційно оформлювати спеціаліста не поспішають. Мовляв, спочатку треба пройти випробувальний термін. Однак після закінчення цього терміну працівникові вказують на двері, і він залишається без роботи, без зарплати та без запису у трудовій. Хозяева! Звичайно ж, такі кричущі випадки трапляються в фірмах не надто відомих та солідних. Але ж далеко не всі з нас працюють у корпораціях зі світовими іменами. Тому надалі до вашої уваги наші поради щодо того, як уникнути подібних неприємностей. Во-первых, німного буквально чуть-чуть информации о том, как должно быть. При приеме на работу пишется заявление, подписывается претендентом на рабочее место, то ли это рабочее место, то ли это рабочее место инженерно-технического работника, то ли какие-то другие оговоренные трудовым соглашением вопросы, подписывается лично заявление. И на этом заявлении работодатель или уполномоченное им лицо, которое имеет соответствующее право, делает визу, отдел кадров в приказ или кто выполняет эти функции, как структурное подразделение. На должность такую-то с испытательным сроком или без испытательного срока. Но поскольку мы сегодня разговариваем об испытательном сроке, испытательный срок должен фигурировать в надписи. Подпись дата. Это первый и важный шаг, но не единственный, который решает вопрос правовой защиты гражданина. На основании этого заявления должен появиться приказ. И совсем не стыдно потребовать то ли в отделе кадров, то ли в службе, которая занимается кадровым обеспечением, копию этого приказа. Вот если вы в корректных тонах переступили через свои предубеждения и попросили копию такого приказа, у вас есть, ну скажем так, на 90% гарантия о том, что с вами поступят в рамках действующего законодательства. А действующее законодательство говорит о том, что Трудовые отношения начинаются с момента прихода на работу, выполнения тех функций. И если какие-то обстоятельства не позволяют продолжать деятельность на этой должности, значит, пишется соответствующий приказ, в котором оговариваются эти условия. Трудовое соглашение расторгается на законных основаниях.